السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня я продолжу воспоминания о сподвижниках, участвовавших в битве при Бадре. Имя первого сподвижника Хазрат Катада бин Нуман, да будет доволен им Аллах. Он был из числа ансаров и представителем одной из ветвей племени Бану Зафар, Бану Хазрач. Его отца звали Наман бин Зайд, а его мать звали Аниса бин Кейс. У него были куньи Абу Умар, Абу Амар и Абу Абдуллах. Хазрат Катада был единоутробным братом Хазрата Абу Саид Худри, то есть они были рождены одной матерью. Хазрат Катада был одним из 70 ансаров, принимавших участие в баяте присяги при Акбе. Алама ибн Исхак написал, что он не принимал участие в баяте при Акабе. Хазрат Катада был одним из лучших лучников посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва и других битвах с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В битве при Ухуде Хазрату Катаду в глаз попала стрела, и его глаз вытек ему на щеку. Он подошел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «О посланник Аллаха, стрела попала мне в глаз, и он вытек мне на щеку. Я очень люблю свою жену и боюсь, что если она увидит меня таким, я стану отвратителен ей». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, аккуратно взял его глаз и вставил его на место, и к нему вернулось зрение. И когда он был в преклонном возрасте, этот его глаз видел лучше, чем второй глаз. В другом повествовании рассказывается, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, смазал его глаз своей благословенной слюной, и он стал красивее, чем другой глаз. Хазрат Катада сам рассказал подробности этого события. В битве при Ухуде посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал мне свой лук, и я, стоя перед посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, стрелял из этого лука. И от интенсивной стрельбы моя тетива рвалась,
Но несмотря на это, я продолжал стоять перед посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и защищать его благословенное лицо. Хузур поясняет, в повествованиях о битве Ухуд обычно упоминается Хазрат Абу Талха, да будет доволен им Аллах, который тоже защищал посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. То есть они оба вместе с Хазратом Абу Катадом стояли перед посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Далее Хазрат Катада повествует. Когда какая-то стрела летела в посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, я подставлял под нее свою голову, чтобы защитить благословенную голову посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Когда у меня закончились стрелы, одна из вражеских стрел попала мне в глаз, и он вытек мне на щеку. Когда вражеские лучники прекратили стрелять, я взял свой глаз в руку и пошел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Когда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, увидел мой глаз в руке, из его глаз потекли слезы, и он стал молиться. «О Аллах! Катада своим лицом защищал лицо твоего пророка. Сделай этот глаз более красивым и видящим лучше, чем другой глаз». И впоследствии этот его глаз стал более красивым и видящим лучше, чем второй глаз. В этом повествовании он ничего не говорит о своей любви к жене или его ненависти к ней. Однако историки написали об этом. Возможно, они добавили это, чтобы вызвать интерес. Но истиной является то, что его глаз вытек из глазницы, и посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, вставил его на место, и к нему вернулось зрение. По этой причине он получил прозвище Зуль-Айн, обладающий зрением. Хазрат Катада участвовал в битве Урва и в других битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Во время победоносного вхождения в Мекку Хазрат Катада держал в руке знамя племени Бану Зафар. Он скончался в возрасте 65 лет в 23 году по хиджре. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, прочитал его заупокойную молитву в Медине. В могилу сначала опустились его единоутробный брат Хазрат Абу Саид Худри, Мухаммад бин Масляма и Харис бин Хазма, чтобы принять его тело и поместить его в Лахт, нишу в стене могилы. Согласно некоторым повествованиям, Хазрат Умар тоже спустился в его могилу. У Хазрата Катады был внук по имени Асим бин Умар, он был знатоком в области генеалогии. Алама ибн Исхак передал ему много повествований. В одном из повествований рассказывается, что у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был лук, который имел название Катун и был сделан из дерева Наба. В битве при Ухуде Хазрат Катада вел очень интенсивную стрельбу из этого лука, и он сломался. Хазрат Катада бин Нуман повествует: среди ансаров была семья Бану Убейрак. В этой семье было 3 брата – Бишар, Бушейр и Мабашар. Бушейр оказался лицемером и сочинил оскорбительные стихи в адрес подвигов посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он раздавал эти стихи людям и говорил, что их авторами являются какие-то другие люди. Когда сподвижники услышали эти стихи, они поняли, что сочинил этот злоумышленник из семьи Бану Убейрак. Он написал:
Эти люди были бедными и голодными в период невежества, и они остались такими же и в исламе. В них не произошло никаких изменений. Они ничего не делают и поэтому остались бедными. Пища людей в Медине состояла из фиников и ячменя. А если кто-то богател, то он покупал муку тонкого помола у торговцев, приезжавших из Сирии, и затем делал из нее лепешки для себя. А его жена и дети продолжали есть финики и лепешки из ячменной муки грубого помола. Хазрат Катада рассказал: однажды мой дядя по имени Рафа бин Зейд купил мешок муки тонкого помола у одного торговца зерна и муки из Сирии. И он положил его в свою кладовку, и в этой же кладовке находились его оружие и кольчуга. Случилось так, что ночью кто-то залез в его кладовку и украл эту муку, оружие и кольчугу. Утром мой дядя Рафа пришел ко мне и сказал: ночью со мной произошел несчастный случай. Кто-то украл мою муку и оружие из кладовки. Мы стали расспрашивать об этом людей из своего квартала. Нам рассказали, что ночью Бану Убейрак разожгли огонь и, вероятно, готовили пищу из украденной муки. Но когда их спросили об этом, Бану Убейрак сказали: клянемся Богом, что ваши вещи украл Лабид бин Сахаль. Но Лабид бин Сахаль был праведным человеком и истинным мусульманином. Когда Лабид узнал, что Бану Убейрак обвинили его в краже, он взял в руку свой меч и спросил у них: «Вы называете меня вором? Клянусь Богом, мой меч не будет вставлен в ножны до тех пор, пока вы не найдете вора». И он говорил это с большой яростью. Люди стали говорить ему: «Вставьте свой меч в ножны, мы знаем, что вы добродетельный и праведный человек». Мы продолжали расспрашивать людей относительно кражи, и у нас не осталось сомнений в том, что Бану Убейрак и являются ворами. Затем мой дядя, обращаясь ко мне, сказал: «О мой племянник, если бы ты пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и рассказал ему об этом случае, то, возможно, я получил бы свои украденные вещи». И по его просьбе я пошел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и рассказал ему о произошедшем с моим дядей, и сказал, что наши люди совершили жестокость по отношению к нам. Они пришли в дом моего дяди и, сделав пролом в стене его кладовки, украли из нее оружие и муку. Мы хотим, чтобы они вернули нам наше оружие, а что касается муки, то она нам не нужна. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что после разбирательства он примет решение относительно нашего дела. Когда Бану Убейрак узнали об этом, они пришли к человеку из своего племени по имени Усейр бин Урва, и они стали советоваться с ним относительно этого дела. И придя к единому мнению, они пришли к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказали ему: «О посланник Аллаха, Катада бин Нуман и его дядя обвиняют в краже одну семью, члены которой являются мусульманами и хорошими людьми, безо всякого доказательства и свидетелей».
Затем, когда я еще раз пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы поговорить с ним относительно этого дела, он сказал мне, что мы обвиняем семью в краже безо всякого доказательства и свидетеля, в то время как об этой семье говорят, что она благородная, и они являются мусульманами. Вернувшись от посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, я подумал, что было бы лучше, если бы мы не рассказывали об этом посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Лучше бы мы лишились своего имущества, потому что, рассказав об этом посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, я причинил ему боль. Затем мой дядя, обращаясь к мне, сказал: «О мой племянник, что ты уже сделал ради этого дела?» И я передал ему слова посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Услышав это, он сказал: «Да станет нашим помощником Всевышний Аллах». По прошествии короткого периода времени после этого разговора между нами, Всевышний Аллах ниспослал следующие аяты Священного Корана. «Воистину, мы ниспослали тебе книгу с истиной, чтобы ты судил между людьми согласно тому, чему научил тебя Аллах. Не будь же припирающимся ради изменников». Хазур поясняет, относительно этого аята написали, что изменником являются Бану Убейрак. Затем был ниспослан аят. «И проси прощения у Аллаха. Воистину, Аллах всепрощающий, милосердный». Далее Всевышний Аллах изрекает: «И не спорь за тех, которые изменяют душ своим. Воистину, Аллах не любит того, кто изменник, грешник. Они скрываются от людей, но не скрываются они от Аллаха. И Он с ними, когда они проводят ночь, говоря слова, неугодные Ему. И Аллах, то, что они делают, охватывающий. Вот вы те, которые спорите за них в ближней жизни. А кто будет спорить с Аллахом за них в воскресенье? Или кто будет за них поручителем? А тот, кто совершит плохой поступок или причинит вред душе своей, а потом попросит у Аллаха прощения, то найдет он Аллаха прощающим, милосердным». И затем Всевышний Аллах изрекает: «А тот, кто приобретет грех, тот воистину приобретет его против самого себя. И Аллах всезнающий, мудрый. А тот, кто приобретет проступок или грех, и потом обвинит в нем невинного, берет он на себя клевету и явный грех». В этом аяте упоминается об обвинении семьи Бану Убейрак, которое они выдвинули против Лабида бин Сахля.
Далее Всевышний Аллах изрекает: «И если бы не милость Аллаха к тебе, и не милосердие Его, то, несомненно, группа из них вознамерилась бы ввести тебя в заблуждение. Но никого не вводят они в заблуждение, кроме самих себя, и ни в чем не смогут они повредить тебе. И ниспослал Аллах тебе книгу и мудрость, и научил Он тебя тому, чего ты не знал, и милость Аллаха к тебе велика. Нет ничего доброго во многих из тайных бесед их, разве что приказывает кто-либо раздавать милостыню и одобряемое или примирение между людьми. И тому, кто делает это, желая снискать довольство Аллаха, мы обязательно даруем ему награду великую». Эти аяты содержат в себе также и другие значения. И если взять во внимание их, то есть Хазрата Катады и его дяди Рафа бин Зейда, размышления, то согласно их мыслям, эти аяты были ниспосланы после этих событий, и в них Всевышний Аллах раскрыл истину этих событий. После ниспослания этих аятов, Бану Убейра, которых подозревали в воровстве, признались в своей краже. Они считали, что в этих аятах упоминается о них, и они пришли к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и вручили ему украденное оружие. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отдал это оружие хозяину, то есть Рафа бин Зейду. Хазрат Катада повествует: «Мой дядя был пожилым человеком, и еще во времена невежества, до принятия ислама, его зрение ослабло, и я считал, что его вера недостаточно крепка. Однако, когда я принес ему его оружие, то я убедился, что его вера истинная и крепкая, потому что, обращаясь ко мне, он сказал: «О, племянник, я отдаю эти вещи в качестве пожертвования на пути Аллаха». Я напрасно сомневался в стойкости его веры. Когда эти аяты были ниспосланы, то один из братьев семьи Бану Убейра по имени Бушейр, о котором я уже сказал выше, он оказался лицемером, присоединился к многобожникам и нашел приют в доме Слафы бинт Саад. В связи с этим Всевышний Аллах ниспослал следующие аяты. Если кто противится посланнику после того, как стало ясным ему наставление, и последует он иному, чем путь верующих, то мы обратим его к тому, к чему он обратился, и ввергнем его в гиену. И как скверно это пристанище! Воистину, Аллах не прощает, чтобы предавали ему сотоварищей, но Он прощает то, что помимо этого, тому, кому угодно Ему. А тот, кто предает Аллаху сотоварищей, тот воистину заблудился далеким заблуждением. Когда Бушейр нашел приют у многобожницы Слафы и отрекся от ислама,
Хасан бин Сабит написал сатирическое стихотворение в его адрес. Услышав это стихотворение, Слафа бин Саад положила вещи Бушейра себе на голову и отнесла их на поле. Оставив их там, она обратилась к нему со словами: «Из-за тебя я получила в награду сатирическое стихотворение Хасана, и больше я не получу от тебя никакой пользы, поэтому я не даю тебе убежища». Таким был конец этого многобожника и лицемера. Хазрат Абу Саид Худри повествует: однажды Хазрат Катада бин Нуман всю ночь читал суру Аль-Ихлас. А когда об этом рассказали посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он сказал: «Клянусь той сущностью, в руках которой находится моя жизнь, сура Аль-Ихлас является 1/3 Корана, то есть в ней 1/3 учения о единобожии». Абу Сальма передал слова Абу Хурайры о том, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, однажды сказал: «Есть в пятницу такой час, когда Аллах обязательно дарует рабу, исповедующему ислам и постоянно обращающемуся с мольбами к Аллаху, то, о чем он попросит. И он знаком показал, что эта часть очень короткая». После смерти Абу Хурайры в своем сердце я решил, что если я увижу Хазрат Абу Саад Худри, то я спрошу его об этом часе. Возможно, он знает больше об этом часе. И однажды я пришел к нему и увидел, что он ровно складывает палки. Я спросил у него: «О, Абу Саид, что это за палки?» Он ответил: «Это палки, в которые Всевышний Аллах вложил для нас благословение». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, любил их, и, взяв их в руки, он ходил с ними. Мы просили их к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предварительно выровняв их. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, увидев плевок в направлении киблы, очистил это место от плевка с помощью этой палки, засыпав его землей, и при этом он сказал: «Во время молитвы никто не должен плевать перед собой, поскольку в этом направлении находится его владыка. И поэтому он плевать налево от себя или под ноги». Хазур поясняет: «Я считаю, что в то время еще не были ниспосланы все повеления». Этот хадис упоминается у Бухари. В то время были земляные полы, и они засыпали плевки землей. И затем, когда сподвижники уже получили воспитание от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то они были обучены с помощью других повелений, когда им было сказано: «В случае крайней необходимости плюйте и сморкайтесь в полы своей одежды». Сейчас уже есть носовые платки и салфетки, и в мечетях стелются ковры, и поэтому не следует понимать так, что сейчас можно плевать в мечети себе под ноги. В то время, когда были земляные полы, им было дано это временное повеление, и затем им было сказано, что в случае нужды плюйте и сморкайтесь в полы своей одежды, и затем, выйдя из мечети, помойте их. Далее повествователь передает: «В эту ночь был сильный ливень, и, придя в мечеть на молитву Иша, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время сверкания молнии увидел Хазрата Катада, сидящего в мечети, и он спросил у него: «О, Катада, что ты делаешь в мечети в такое время, то есть во время такого сильного дождя?» Хазрат Катада ответил:
Я знал, что сегодня из-за сильного дождя на молитву придет мало людей, и поэтому я решил прийти в мечеть для совершения намаза. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да превосим, сказал ему: «После намаза жди меня и не уходи, пока я не уйду». После намаза святой пророк, мир и благословение Аллаха да превосим, дал свой посох Хазрату Катаде и сказал: «Эта палка будет освещать дорогу на 10 шагов впереди и позади тебя. И если, входя в дом, ты увидишь тень какого-то человека, то убей его прежде, чем он что-то скажет тебе, поскольку это будет сатана». Абу Саид мне сказал: «Мы любим эти палки по той причине, что их дарил нам святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Мы готовили и для использования посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и после их использования Он дарил их нам. В них содержится благословение, и поэтому я ровно складываю их». Затем Сальма спросил: «О Абу Саид, Хазрат Абу Хурайра рассказывал нам хадис о том, что в пятничном дне есть одна особая часть, и я пришел к вам, чтобы узнать об этой части». Хазур поясняет: что касается палок, то это были дополнительные сведения. Основным же его вопросом был вопрос о часе. И, обращаясь к нему со своим вопросом о часе, он спрашивает: «Знаете ли вы об этом часе, в котором принимаются мольбы?» Хазрат Абу Саид ответил: «Я спрашивал об этом часе у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он ответил мне: сначала мне был показан этот час, и потом, подобно ночи предопределения, о нем было забыто». После его ответа я пошел к Хазрату Абдуллах бин Саламу. В книге Муснад Ахмад бин Ханбаля мы узнаем о 3 разных частях этого часа. Согласно одному повествованию, эта часть наступает во время пятничной молитвы. Согласно другому повествованию, эта часть наступает в последней части дня, а согласно третьему повествованию, она наступает во время молитвы Аср. Сейчас я представлю вашему вниманию эти повествования. Передаются слов Абу Хурейры, что однажды посланник, мир ему и благословение Аллаха, упомянул о пятнице и сказал: «Есть в ней такой час, когда мусульманин, выстаивающий намаз, непременно получит все, о чем он просит могучего и великого Аллаха». И он показал рукой, что этот час очень мал. Затем еще в одном хадисе повествуется: Хазрат Абдулла бин Салам повествует. Передают со слов Абдуллаха ибн Салама: однажды, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидел рядом, я сказал: в Писании Всевышнего Аллаха мы не находим знаний о том, что в пятницу есть час, когда молящийся раб, обращающийся с мольбой к могучему и великому Аллаху, непременно получит желаемое. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, указал на меня рукой и сказал: или меньше часа. Я сказал: ты прав, или меньше часа. Затем я спросил: когда же наступает это время? Он сказал: в последнем часу дня. Я спросил: разве это не время, когда следует совершать намаз? Он ответил: да. Но если правоверный раб совершил намаз, а затем сел в ожидании намаза, то он находится в состоянии поклонения.
Хазрат Абу Хурайра передал: посланник, мир ему и благословение Аллаха, сказал: в пятничный день есть такой час, когда любой раб-мусульманин, который обратился ко Всевышнему Аллаху с мольбой, непременно получит желаемое. Ищите его в последнем часе после полуденного намаза аср. Еще в одном повествовании говорится о том, что Хазрат Абу Салама спрашивал у посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, об этом часе, и он сказал ему, что этот час наступает в последний час дня. Хазрат обетованный Рифатр, да будет доволен им Аллах, разъясняя это в одном месте, сказал: пятница и Рамазан имеют сходство между собой. Это сходство заключается в том, что пятница является днем принятия мольбы, и месяц Рамазан является месяцем принятия мольбы. Относительно пятницы святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорил: если человек приходит в пятницу в мечеть и молча поминает Аллаха, ждет имама и затем внимательно слушает хутбу, пятничную проповедь, и совершает пятничную молитву, то Всевышний Аллах ниспосылает ему особые благословения. И в пятничном дне есть один час, в который принимается мольба человека. В связи с этим Хазрат Абу Хурайра повествует: однажды посланник мир ему и благословения Аллаха упомянул о пятнице и сказал: есть в ней такой час, когда мусульманин, выстаивающий намаз, непременно получит все, о чем он просит могучего и великого Аллаха. И он показал рукой, что этот час очень мал. Этот хадис из Бухари, и я уже прочитал его вам. Далее Хазрат обетованный реформатор сказал: мы должны толковать этот хадис согласно Божьему закону. Согласно Божьему закону и обычаю Всевышнего Аллаха принимаются хорошие мольбы, а плохие не принимаются. С одной стороны, это принятие мольбы огромное благо, а с другой стороны, это дело не является легким. Время пятничной молитвы начинается со второго азана, призыва к молитве, или чуть раньше, и продолжается до окончания молитвы. И если мы посчитаем это время и добавим также время пятничной проповеди, то это получается минимум полчаса. А если проповедь длинная, это время продолжается до 1,5 часов, и в течение этого времени наступает отрезок времени, когда принимается мольба человека. Однако человек не знает, какой отрезок времени из этих 90 минут является временем принятия мольбы. Он не знает, будет ли принята мольба на 1-й минуте, на 2-й минуте, 3-й и так далее. Одним словом, ему следует молиться все 90 минут, чтобы найти это время принятия мольбы, и его мольба была принята Всевышним Аллахом. И этот час может встретить только тот, кто в течение этих 90 минут будет постоянно сосредоточен на мольбе. Сохранять постоянное внимание на молитве является трудным делом, и не каждый способен на это. Некоторые люди не могут сосредоточить свое внимание на молитве даже в течение 5 минут. Например, сейчас я пришел на молитву и увидел, что люди, совершая молитву сунны, бросают свои взгляды в разные стороны. Время совершения молитвы сунны занимает 1,5-2 минуты, и даже такое короткое время люди не могут полностью сконцентрироваться на молитве и смотрят по сторонам. Поэтому в течение 90 минут сосредоточьте все свое внимание на поминании Аллаха, и это является нелегким делом. Для того, чтобы встретить этот час, внимание должно быть постоянно сконцентрировано на молитве, и это требует большого усердия, и это нелегко. Не бывает так, чтобы мы молились в течение 1 минуты, и наша мольба была принята. Одним словом, истина состоит в том, что человеку следует постоянно быть сосредоточенным на мольбе.
Как сказал обетованный реформатор, является нелегким делом, и для обретения благословения пятничного дня необходимо проявлять большое усердие. Имя второго сподвижника Абдулла бин Мазун, да будет доволен им Аллах. Абдулла бин Мазун был из племени курайшитов Бану Джамаа. Его мать звали Сухейла бинт Амбас. Хазрат Усман бин Мазун, Хазрат Каддама бин Мазун и Хазрат Саиб бин Мазун были его братьями. И все они были дядями Абдуллах бин Умара, потому что Хазрат Умар женился на их сестре Зейнаб бин Мазун. Изид бин Руман повествует, что Хазрат Абдулла бин Мазун и Хазрат Каддама бин Мазун приняли ислам еще до того, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал Даруль-Аркам центром ислама. Хазрат Абдулла бин Мазун и его братья, Хазрат Усман бин Мазун, Хазрат Каддама бин Мазун и Хазрат Саид бин Мазун совершили переселение в Абиссинию. Во время их пребывания в Абиссинии они получили известие о том, что курайшиты приняли ислам и они вернулись. Относительно переселения в Абиссинию я уже рассказывал в проповедях о некоторых сподвижниках. О том, что когда страдания мусульман достигли своего предела, и курайшиты продолжали усугублять скорбь мусульман, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал указание мусульманам переселиться в Абиссинию. Он сказал: «Царь Абиссинии справедлив. Никто из находящихся под его властью не подвергает притеснению». В эту эпоху был установлен сильный христианский суверенитет в Абиссинии, а ее царя называли Негус. По наставлению посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в месяц Раджаб на 5-м году пророческой миссии 11 мужчин и 4 женщины переселились в Абиссинию. Совершая переселение на юг, когда они достигли поселения Шаиба, которое в те времена считалось портом Аравии, по милости Аллаха они нашли торговое судно, которое было готово отправиться в Абиссинию. Таким образом, все они оказались в безопасности. Прибыв в Абиссинию после многих трудностей и мучений, мусульмане нашли безопасное место и защиту от жестокости курайшитов. Некоторые историки написали о том, что сподвижники, услышав это ложное известие, вернулись обратно. Но поскольку это известие было неверным, потом им пришлось испытать большие трудности. Некоторым из них пришлось снова вернуться в Абиссинию, когда они узнали о ложности этого сообщения. А некоторым пришлось попросить защиты у некоторых влиятельных людей в Мекке, и эта защита была непродолжительной. Жестокость курайшитов постоянно усиливалась, и у мусульман уже не оставалось безопасного места. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повелел им переселиться, и мусульмане по возможности стали тайно переселяться в Абиссинию. Их количество превышало 100 человек, 18 из них были женщины, а остальные мужчины. Это было второе переселение в Абиссинию. Хазрат Абдулла бин Мазун вернулся из Абиссинии после первого переселения.
и относительно него неизвестно, совершил ли он второе переселение в Абиссинию или нет. Затем он переселился в Медину. Когда Хазрат Абдулла бин Мазун переселился в Медину, то Хазрат Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимом Сахля бин Убейдуллах Ансари. Согласно другой версии, Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал его побратимом Хазрата Утбы бин Амира. Хазрат Абдулла бин Мазун вместе с 3 своими братьями, Хазратом Усманом бин Мазуном, Хазратом Каддама бин Мазуном и Хазратом Сайб бин Мазуном, участвовал в битве при Бадре. Хазрат Абдулла бин Мазун участвовал в битвах при Бадре, при Ухуде, Урва и в других битвах посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он скончался в 30-м году по хиджре, в возрасте 60 лет, в период правления Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах. Пусть Всевышний Аллах повысит степени этих сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر